Всем привет, это Антикризис, с вами Тимофей Мартынов. Вы гадали, почему я был в прошлый раз в шапке, посмотрите на мою голову, просто было лень причесываться, поэтому это все объясняет, не надо строить какие-либо заумные теории. Сегодня мы поговорим о том, что я думаю по рынку, поговорим о последствиях коронавируса для экономики на примере совершенно реальном из жизни. Дочку мою наконец-таки все-таки взяли в школу, это лучшая новость прошлой недели. Я уже неделю кашляю, вы слышите, у меня голос немножко хрипит, кашель усиливается. Расскажу два слова об этом. Ну и вы часто спрашиваете в комментариях, что я читаю, как мне удается так много читать. В самом конце выпуска постараюсь ответить на эти вопросы. Прошлый выпуск Антикризиса показал, что тема рынков сейчас имеет самый максимальный интерес. 18 тысяч просмотров – это максимальный просмотр моего ролика «Антикризис» за последние 3 года. Больше было только в феврале 2017 года. 1047 лайков – это максимальное значение лайков за всю историю. 357 комментариев – это тоже рекорд. 545 новых подписчиков за неделю. В общем, можно сделать следующий вывод. Тема рынков вам нравится, поэтому именно на эту тему я буду делать акцент. Вы прислали всего 4 доната по 100 рублей. Не скупитесь, не ленитесь. Первая ссылочка внизу в описании. Это возможность послать донат, мотивируя меня тем самым. Но на самом деле не ваши донаты по-настоящему меня мотивируют ваши комментарии, потому что я трачу время на этот выпуск, на эту программу, и по сути никак она не окупается, только вашими добрыми, теплыми комментариями, то, что вам это нравится. Это тешит мое тщеславие, и я вынужден делать это, потому что я читаю ваши комментарии и кайфую. Поэтому не ленитесь, оставляйте комментарии. Итак, американский рынок акций за последние 17 торговых сессий упал на более чем на 30%. Такого еще не было никогда в истории. Да, американский рынок акций падал и больше, но не так быстро. То есть сейчас он падает быстрее, чем в 1987 году и в 1929. Мы реально переживаем исторический момент. Никто не думал, что американский рынок будет падать вот так еще буквально 2-3 недели назад. Но это происходит на наших глазах. Мы становимся свидетелями того, как творится финансовая рыночная история. Потом будете рассказывать это своим внукам. То есть действительно совершенно беспрецедентное падение. Это еще, может быть, многие из вас не осознали. Посмотрите на кубок Робинса. Один человек уже сделал что-то там больше 3000%, торгуя фьючерс на индекс S&P 500. Рынок сейчас реально полон неэффективности для профессиональных трейдеров. И те, кто имеют большой опыт, зарабатывают сейчас большие деньги, торгуя по системе, торгуя правильно, потому что рынок чудовищно неэффективный и дает потрясающие возможности. Но тем, кто готов, тем, у кого есть торговая система, тем, кто соблюдает риск-менеджмент, потому что всех остальных смывает в унитаз целые депозиты, люди терпят крах, банкротство, потому что те, кто не умеет, не дружит с рисками, слить все можно мгновенно, потому что американский рынок акций чуть ли не каждый день падает вниз на 10%. Представьте, что будет, если умножить сюда плечи, потому что, насколько я понял, даже гарантийное обеспечение особо не снизили по фьючерсам на S&P 500, кто торгует Америку, посливались просто все. Ну, я имею в виду, конечно, домохозяйки, которые не умеют контролировать риски. Итак, интересно тот факт, что каждый новый кризис не похож совершенно на остальные, и каждый раз, когда мы готовимся к предыдущему кризису, новый кризис нас так перехитряет, что мы не можем заработать даже нормальных денег на нем. И в этот раз именно что было ново, это скорость, с которой разворачивается кризис, потому что никто не успел по-настоящему зашортить, там не было никакого отскока, рынок просто сорвался как с цепи и рухнул на 1000 пунктов по индексу S&P, то есть было 3400, стало 2400. Ну и вот сейчас где-то здесь застряли пару дней, даже уже я вижу 1, 2, 3, 4, 3 дня, 3 торговых сессии мы болтаемся вокруг 2400 и пытаемся нащупать какую-то почву, какое-то дно, и как мы видим, какого-то серьезного отскока, быстрого разворота не происходит на этой отметке. Прошлый выпуск был посвящен вопросу, что делать с долларом, стоит ли покупать бакс по 72. Ну, действительно, мы видим, что краткосрочно доллар прошел вверх. Я предупреждал, что да, покупать доллары, когда они вот так вот выросли, ну, в долгосрочной перспективе это может быть опрометчивым решением, потому что доллары лежат у вас, рубли могут лежать у вас сейчас на депозите, вы получаете по ним хороший процент, вы начинаете суетиться, снимаете эти доллары, снимаете эти рубли, покупаете доллары зачастую по не самому выгодному курсу, потом эти доллары не приносят никакого процентного дохода, потом проходит какое-то время, ситуация устаканивается, и оказалось, что вы на интервале 1 года проиграли.
Вот. Но, тем не менее, я сказал, что те доллары, которые были заранее куплены, я их не продаю, потому что у меня есть основания опасаться, что ситуация может немножечко напрягаться со временем. Но, опять-таки, баланс макроэкономических рисков и нефть по 30 все равно дают мне понять, что, скажем так, доллар по 100, это может быть лишь следствием каких-то чрезвычайных обстоятельств. Пока этого я никак не вижу. И, кстати говоря, очень многое зависит именно от вас, от действий простых граждан, потому что наш центральный банк, наши власти готовы и могут справиться с оттоком иностранных инвестиций, то есть вложения нерезидентов в рынок акций, в рынок ОФЗ, они не такие смертельные, чтобы с ними не справиться. Но если население побежит с депозитов рублевых, если население начнет покупать баксы, видите, я уже начинаю задыхаться, мне не хватает воздуха из-за быстрой речи, тогда это станет настоящим испытанием. То есть самый большой риск по доллару именно заключается в банк-ран, так называемый, бегство вкладчиков. Если население побежит в доллар, то рост доллара становится самоисполняющимся пророчеством. Так что такой сценарий тоже нужно не исключать и держать его в голове. Такой риск тоже присутствует. Но смотрите сами, потому что если люди напугаются, если вспугнуть население, то начнется, как обычно. Так, значит, что я не сказал в прошлый раз. Вот как раз я не рассказал, что население – это самый большой риск. Я про это забыл просто упомянуть, но вы должны это держать в своей голове. Что я еще вижу? Ставки по ОФЗ, процентная ставка Центрального банка, она еще не выросла. Она обязательно вырастет за последний месяц. Если смотреть вот на SmartLab, там карту доходности, там есть галочка, посмотреть, сравнить кривую с тем, что было месяц назад, вы увидите, что месяц назад кривая доходности ОФЗ, короткий конец, был на уровне 5,5% годовых, сейчас он поднялся на 200 базисных пунктов, то есть на 2%, и сейчас где-то 7,5% годовых, то есть это еще пока не подтвердилось динамикой ставок Центрального банка, но обязательно ставки Центрального банка должны подтянуться. Более того, я считаю, что возможно рисковые сценарии, в результате которых ставка Центрального банка пойдет выше 10%, если начнется действительно паника на валютном рынке. Тогда ЦБ будет экстренно повышать процентные ставки, как он это сделал в декабре 2014 года. Но это пока лишь опция, это ядерная опция, пока никто об этом не говорит. Как я и предполагал, нефть быстрого отскока здесь не ожидается. Почему? Потому что Саудовская Аравия предлагает экстра объемы на мировой рынок нефти со скидкой там до $8. Объемы гигантские, то есть мало того, что и так спрос на нефть сейчас упадет, так еще и Саудовская Аравия осуществляет поставки со скидками. Но вы знаете, то есть главный тезис мой заключается в том, что не стоит ожидать быстрого отскока нефти к $50 за баррель, только если произойдет чудо. В чем может быть чудо? Чудо – это если договорятся в формате ОПЕК 2.0 американцы, саудиты и Россия. В этом случае, может быть, цены вернут к 50, но пока логически из той информации, которой мы располагаем, это не следует. Самое интересное еще заключается в том, что саудиты пообещали увеличить резко предложение нефти, но у них пока нету транспортных мощностей для такого увеличения. Они начали фрахтовать все танкеры, свободные на рынке, цены на фрахт поднялись в 7 раз. И, честно говоря, я даже сейчас не совсем понимаю, а готова ли инфраструктура нефтяного рынка для того, чтобы принять всю эту саудовскую нефть, потому что они начнут грузить эти танкеры, загрузят их, они встанут на рейд и будут груженные стоять, ждать своей очереди. Окей, может быть, Штаты закупят нефть в стратегические резервы, может быть, Китай это сделает. Но в целом пока транспортное окно из Саудовской Аравии выглядит, скажем так, бутылочным горлышком, узким местом для для плана Барбароссы, скажем так, Саудовской Аравии. Прошу прощения. Итак, следующая тема про фондовый рынок. Конечно, наш индекс РТС падал практически до 900 пунктов, практически в 2 раза. Менее чем за месяц. Хотя нет, российский рынок начал падать чуть раньше, где-то за 2,5 месяца. Наш рынок упал почти в 2 раза, 45% было по максимуму. Вы знаете, многие, конечно, инвесторы там потирают ручки, облизываются, начинают выбирать акции. Я, честно говоря, с учетом новой информации, с учетом новых рисков, не вижу однозначных позитивных
историй, где действительно деньги лежат на полу. То есть рынок в значительной степени эффективен, рынок осознал те риски, которые на самом деле присутствуют, но в головах инвесторов частных это осознание еще не произошло. То есть, конечно, я не исключаю, что возможно отскоки, это будет, это легко, это пожалуйста, это всегда только за. Но в целом ситуация изменилась кардинально, и с учетом тех рисков, которые мы получаем сейчас, инвестируя в ту или иную компанию, я не вижу той доходности, которая могла бы оправдать эти риски. Вот смотрите, вы покупаете Сбербанк, вы покупаете Газпром, вы уверены, что они заплатят дивиденды по итогам предыдущего года? Вы уверены, что они заплатят дивиденды по итогам 2020 года? Насчет Газпрома, я думаю, будет резкое падение дивидендов по итогам 2020 года, потому что посмотрите, что происходит с бизнесом Газпрома, насколько резко упали доходы, насколько сильно подрастет стоимость фондирования, рефинансирования кредитов. Ну, там, в общем, будет масса проблем. Сбербанк, рост процентных ставок. Рост неплатежей. Почему будет рост неплатежей, я чуть позже расскажу. Конечно же, будет расти просрочка, соответственно, будут расти резервы под потери. Это все будет убыток, он будет вычитать из чистой прибыли, соответственно, дивидендная доходность по итогам этого года однозначно уменьшится. И все это растянется на какое-то достаточно длительное время, этот процесс. То есть, скорее всего, год-полтора мы получим достаточно слабой динамики и отчетов компании, и дивидендов. Таким образом, надо очень аккуратно сейчас подходить к инвестициям. Если мне, допустим, нравятся акции Яндекса или Московской биржи, вы посмотрите на их цены, они практически не упали. То есть, нельзя купить эти компании в 2 раза дешевле, чем они стоили. То есть, это те компании, которые вот лично мне окей, но пока что-то не очень. Так что надо очень хорошо выбирать бумаги, может быть, не торопиться, потому что пока мы видим, что через месяц, 2, 3 ситуация не будет сильно лучше, чем текущая. Что еще можно сказать? Кстати говоря, я, извините, на прошлой неделе выложил интервью, перевод первого интервью Уоррена Баффета, которое он дал в 1985 году. Знаете, для инвесторов это может быть неким таким утешением. Я ссылочку оставлю внизу в описании. Дело в том, что очень хорошо прочищает мозги человек, который говорит: ребят, я не расстроюсь, если рынок акций закроют на 5 лет, потому что я покупаю компанию, а не и мне без разницы, сколько на рынке дают за ее акции. Я покупаю хорошие компании, и сначала я анализирую компанию, я смотрю, сколько она должна стоить в моем понимании, потом я заглядываю на рынок акций, и если цена ниже той, которую я вычислил, то, может быть, я куплю эти акции. То есть очень такой разумный, интересный подход, и, честно говоря, Баффет мой кумир, интеллектуальный и философский кумир. Потому что смотрите сами, вот я предпринимал какие-то действия на рынке на прошлой неделе, на позапрошлой неделе. Все эти действия приводили к довольно серьезному стрессу. Я прям желудком чувствовал, как я нервничаю. Видимо, из-за стресса упал мой иммунитет, из-за чего я уже неделю кашляю. Дети мои уже вылечились, а я до сих пор кашляю, и, в общем-то, так не очень. Температуры нет, но слабость серьезную я ощущаю. Так, вот и опять я забыл выключить телефон. Так, значит, ссылка на интервью Баффета внизу. Прикольная штука, интересно. Это в утешение тем, кто еще не видел, тем инвесторам, кто покупает долгосрочно. Итак, технический отскок, как я уже сказал, вполне возможен. Возможно, даже с этих уровней рынок пойдет на 20-30% выше. И почему я так думаю? Дело в том, что ликвидности в системе остается еще достаточно очень много. Да, ФРС дала еще больше ликвидности, ФРС снизила процентные ставки, ФРС включила какие-то триллионные репо операции, то есть ликвидностью все сейчас заливают. Да, деньги уходят на проблемы, потому что экономика, когда встает, обращение денег замедляется, ФРС надо все время подкачивать деньгами, потому что иначе
вся финансовая система может просто остановиться. Но посмотрите на реальность. Сейчас кажется, что самое худшее, что могло произойти в США, уже произошло. То есть закрыли все границы, закрыли все спортивные мероприятия, все концерты, кинотеатры сейчас пустуют. Вообще все публичные мероприятия отменили. Чуть ли не комендантский час хотят ввести, там, я не знаю, где там, в каких-то американских городах. То есть в Москве уже чуть ли не комендантский час. Все перекрыто, что еще может быть хуже? То есть все эти действия обязательно приведут к тому, что, конечно же, упадет экономическая активность, она уже падает, она уже остановилась, но, тем не менее, распространение вируса должно остановиться. И дальше уже должна ситуация стабилизироваться, хуже уже, наверное, стать не может, только если еще какая-то новая неожиданность прилетит. То есть на этом фоне мы понимаем, что эмоционально рынок где-то близок к дну сейчас. Поэтому я говорю, не исключаю достаточно быстрого отскока, 20-30% на рынке акций. В основном, мне кажется, американский рынок акций больше расположен к отскоку, чем российский, потому что российский рынок, ну, тут посмотрим, как повезет. Ну, 10-15 пунктов по индексу РТС, 20, может быть, мы увидим. То есть, ну, 20% вполне реально. Так, значит, золото. 15% упали цены на золото от максимума. Это в 2 раза меньше, чем упал американский фондовый рынок. Тем не менее, конечно, для меня это неприятно, потому что я делал долгосрочную ставку на золото. В принципе, в моем долгосрочном взгляде ничего не поменялось в худшую сторону, только в лучшую сторону, потому что сверхмягкие монетарные политики центральных банков всего мира стали еще более мягкими, ставки стали еще нулевыми, еще более отрицательными. ФРС снизила ставку до нуля. Денег дают все заливают проблемы деньгами. Сейчас, когда ситуация эмоционально успокоится, когда ликвидность на рынках восстановится, когда доллар перестанет быть самым востребованным товаром из-за там маржин-коллов, не знаю, из-за какой-то дикой потребности в ликвидности, я думаю, что золото может восстанавливаться опережающими темпами. Сегодня мы увидели отскок уже достаточно сильный, где-то долларов на... Да вы знаете, на $100 сегодня был отскок от минимума до максимума. Это достаточно круто. Я это все видел, я это все переживаю, естественно, но все-таки долгосрочный взгляд мой остается по золоту пока позитивным. Конечно, единственный такой серьезный риск, который может здесь быть, это такая серьезная дефляция, как была в 1929-33 годах. Но тогда, если вы посмотрите, цены на золото в период Великой депрессии практически не изменились и начали стремительно расти, когда началось восстановление экономики и фондового рынка. То есть в этом плане здесь есть какая-то корреляция позитивная. Так, ставки по трежери впервые в истории, кстати, упали ниже 1% годовых. Ну, это тоже некий такой показатель, потому что, знаете, ставки по трежерям обычно, когда ставки падают по трежерям, золото не растет. Но вот когда ставки находят свое дно, вот тогда инвесторы начинают больше смотреть на золото. Теперь, какие отрасли экономики страдают от коронавируса? Вообще очень много чего страдает. Посмотрите, мы отменили конференцию Smart Lab. И не только конференцию Smart Lab, мы отменили все конференции, которые у нас были запланированы. Вот сейчас прошла в субботу опционная конференция в Москве. Но, допустим, отменили конференцию в Калининграде. Я уже на эту конференцию не лечу. То есть я сэкономил деньги на билетах, да, на конференцию, на проживании в отеле, на ресторанах, в которых я бы обедал, там ужинал, завтракал. Что еще? Соответственно, страдает транспортная отрасль, страдает отельная отрасль. Площадки, с которыми мы работаем, они не заработают деньги. Честно говоря, 16 мая мы планировали конференцию Smart Lab. Я еще месяц назад говорил девчонкам, с которыми я делаю конференцию, включите форс-мажор обязательно, что если конференция отменится из-за коронавируса, из-за эпидемии, то что они нам возвращают деньги. Слава богу, мы не успели подписать этот договор, долго его согласовывали и деньги не заплатили, потому что, видите, что происходит. Но я еще месяц назад, когда никто об этом не думал, я об этом говорил еще месяц назад. И, кстати говоря, сейчас все бегают в магазин за продуктами, я запас продуктов сделал еще 1,5 месяца назад в январе. То есть реально. Значит, люди, которые организуют конференции, соответственно, останутся без зарплаты. Это очевидно.
Ну, кто там организует конференции финансовые, да, там вот мы с Дерексом Сибонс имеет основную прибыль от организации конференций, питерская контора Сибонс, да, а теперь умножьте это все на миллионы, десятки миллионов в мировом масштабе. Представьте, отменяется чемпионат Европы по футболу, встает чемпионат России по футболу, все спортивные мероприятия, концерты, какие-то колоссальные деньги. Сколько людей задействовано в организации всех этих мероприятий? Они все остаются без доходов. Весь сервис, все путешествия, гостиницы, все это встает, все это терпит гигантские убытки. Люди, которые остались без зарплаты, перестают платить по своим потребительским кредитам, извините. Если не работает спортивная отрасль, это означает, что не работает букмекерская отрасль, потому что 85% всех ставок приходится на матчи по футболу. Букмекеров обслуживают электронные платежные системы. У них падает резко транзакции. Доход от этих транзакций, я имею в виду такие компании, например, как Kiwi. Что происходит? Когда у тебя нет выручки, зарплаты платить надо, то все это превращается в убытки компаний, тонны и мегатонны убытков. Ладно, у меня сейчас мероприятие занимает небольшую долю в структуре выручки, но тем не менее и другие статьи доходов тоже могут пострадать, потому что если экономика встает, то и спрос на рекламу также начинает снижаться. Соответственно, главный вопрос здесь заключается в том, пострадавшие люди, пострадавшие, оставшиеся без зарплаты, которых отправили в бессрочный отпуск. Аэрофлот сейчас говорит своему персоналу: ребята, отгуляйте отпуска. Значит, все это превращается в падение доходов граждан, в рост неплатежей по кредитам. Сейчас уже наше правительство подготовило пакет специальных мер для того, чтобы побороть коронавирус. Насколько я понимаю, они решили отложить инфраструктурные проекты, их реализацию на какое-то время, выделили 300 миллиардов рублей помощи, решили дать каникулы налоговые бизнесу, отсрочить налоговые платежи на 1 квартал, то есть это должно, конечно, помочь. И государство на самом деле правильно поступает, все делают достаточно оперативно и либерально. Кстати говоря, я даже видел, что информацию о том, что они проверки свернут, налоговые проверки бизнеса в ответ на вот эту непростую ситуацию. То есть это все очень позитивная реакция. Сектор услуг составляет 80% американской экономики. Мне интересно, через какое время пойдут увольнения, потому что вот смотрите, допустим, если у вас падают доходы, вы вынуждены начинаете искать, где сократить расходы, начинаете увольнять людей. Эти уволенные люди, соответственно, повышают уровень безработицы, перестают платить по своим кредитам. Это все становится проблемой банков, которые выдавали им кредиты. Соответственно, забираются у них залоги, растет число невозвратов, растут резервы на покрытие этих убытков. Соответственно, банковская отрасль, почему Сбербанк так сильно падает? Потому что все проблемы серьезные в экономике, это в первую очередь, конечно, удар по балансам банков. Резко будет расти просрочка. Так что, когда всех начнут увольнять, ну не всех, а частично, да, начнется падение потребления, может быть даже социальные волнения и рост неплатежей по кредитам. Это все надо иметь в виду, это все так называемые эффекты второго-третьего круга. То есть сам вирус, то, что смели там всю туалетную бумагу в магазинах, то, что мы остались без доходов от конференции, это эффекты первого круга. Второй, третий круг, это когда люди, пострадавшие от эффектов первого круга, начнут своими действиями уже оказывать влияние дальнейшее негативное на всю оставшуюся экономику. В общем, если все быстро не разрешится, очень скоро мы увидим эти самые негативные эффекты, и это объясняет, почему не стоит сейчас ждать, что рынок акций перманентно восстановится, потому что заканчивается длинный бизнес-цикл, и он не может быстро восстановиться, не сможет. Поэтому, видите, так совпало, что коронавирус пришелся очень кстати. Если бы бизнес-цикл закончился сам по себе, то власть имущие люди не могли бы нас сказать своим избирателям: извините, мы виноваты, что мы пропустили это. Да? То есть, и это бы поставило под угрозу текущую власть в Америке, в Европе, в той же России, потому что когда населению уже не объяснишь, толпе не объяснишь, что, извините, ребят, бизнес-цикл закончился, у нас стало все плохо, безработица выросла, вы остались без работы. Это достаточно хреновый нарратив. Но когда у вас есть вирус, народ это легко понимает. Народ сам зассал и побежал в магазин сметать туалетную бумагу. Вирус
предельно понятен населению. Тем более средства массовой информации эту историю подогрели. И таким образом, когда в конце бизнес-цикла возникает этот провал, господа, у вас есть оправдание, не бизнес-цикл виноват, это был вирус. Вы знаете, именно по этой причине в своих аналитических исследованиях «Мозговик», которые я публикую каждый месяц, стараюсь в начале каждого месяца публиковать, я писал в январе этого года, что в этом году возможно черные лебеди, потому что бизнес-цикл неминуемо, безостановочно подходит к концу. Так, ну смотрите, видите, мне приходится преодолевать, вообще говоря, серьезные страдания и, собственно, усталость, чтобы увидеть ваши комментарии под этим видео. Так, дочку взяли в школу. Как это выглядит на практике? Значит, до 20 января надо было подать заявление о том, чтобы дочку взяли в какую-то школу. Там предлагается несколько школ на выбор. Ты заполняешь заявочку на госуслугах. В школе я выбрал школу. В ней физически уже давно нет мест. Все, разобрали льготники. Ну и, соответственно, всем, кто подал заявление с 20 января, хотя я подавал его самый первый в 00 часов 00 минут, это не имеет никакого значения, потому что мест в школе просто нет. Всем послали отказы. Дальше родители начинают бегать, суетиться, бегут в администрацию, пишут заявление в конфликтную комиссию, грозят прокуратурой, судом и так далее, там администрация президента и так далее. Прошло 3 недели по регламенту, мне приходит письмо, я прихожу в администрацию, мне говорят, вот, пожалуйста, уведомление, вас зачислили сверх норматива. То есть, видимо, либо новый класс сделают, либо расширят текущие классы. Такая ситуация. Снова подаешь заявочку через сайт госуслуги Санкт-Петербурга и ставишь уже галочку «Получена рекомендация от конфликтной комиссии». Ну и, собственно, вот сейчас жду ответ. В пятницу уже подал снова заявление. Сейчас, не знаю, когда придет, там где-то до какого-то апреля по регламенту у них должно быть отмечено. И последняя тема. Кстати, ну это была самая лучшая новость в прошлой неделе. То есть у меня даже особо рынок отошел на второй план, потому что ну как же так, дали бы где-нибудь в лесу каком-нибудь за Московским шоссе, дали бы школу и ездить туда на автобусе. А ведь такие случаи действительно, то есть людям из Пушкина дают школу в Колпино, либо где-то там металлострое, вот. И отвозят их на автобусе. Кстати, школьные автобусы ни разу не видел в России, но на самом деле такое явление присутствует. Как я читаю книги? Этот вопрос вас немало волнует в комментариях. Сейчас, кстати, читаю вот книгу на английском языке «Skin in the Game» Насима Талеба. Знаете, медленно сейчас читаю, потому что на английском языке чуть медленнее у меня темп примерно в 2 раза, чем на русском. Народ, я удивляюсь, что вас удивляет в плане чтения. Вот вы приходите домой, сделали все дела, поужинали, у вас еще там, я не знаю, ну часа 2-3 свободного времени остается. Можно же взять и почитать. Вот, собственно, и все. Я там особо сильно не тусуюсь там в ванной, не смотрю телевизор. Поэтому взял спокойненько, целенаправленно сел и почитал. Если есть такая цель, такое желание, то вы просто садитесь и читаете, пока не прочтете там страниц 20, 30, 40. 40 страниц в день – это очень хороший темп. Если будете читать, то столько читать, то через 5 лет станете умнее всех своих знакомых. Кстати, знаете, читаю эту книгу. Вообще классная книга. Очень интересно следить за ходом его мыслей, конечно, это я еще заметил. Я прочитал все его предыдущие книги, правда, на русском. Очень, он, конечно, неоднозначный, одиозный типан, но, тем не менее, интересно, и мысли интересные приходят философские в голову. Ну, одна из таких мыслей, например, я подумал, а кому же я, наверное, завидую в этой жизни? Так подумал, и не смог вспомнить ни одного человека из своих знакомых, кому бы я завидовал. Представляете? Ну, то есть, наверное, жизнь удалась, если, в принципе, такая ситуация, что вам даже некому позавидовать. Потому что у всех какие-то нюансы, а мне нормально. Ну, то есть, когда у вас нормально, вам и завидовать некому. Поэтому, наверное, к этому и надо по жизни стремиться, к такому состоянию души и, так сказать, организации мироустройства, чтобы не было никакой зависти. Господа, итак, донат, первая ссылка внизу в описании, коммент, окошечко такое внизу. И до новых встреч. Спасибо.